Уважаемые друзья, дорогие сестры и братья христиане, есть вещи, над которыми мы имеем власть. Мы можем их поменять местами, придать иную форму, можем их купить или продать. Есть то, над чем мы власти не имеем никакой. Мы не можем его не остановить, не заставить бежать скорее, не можем повернуть его вспять или опередить. Мы с вами целиком и полностью зависим и подвластны времени. Оглядываясь назад, на 2014 год мы еще раз убеждаемся, что он действительно был непростым, суровым, а для многих он был наполнен печалью и горем. Для нас по-прежнему светило солнце, нам пели птицы, для нас расцветали цветы, но почему-то в этом году мы ощущали, что этого недостаточно, чтобы чувствовать себя счастливыми. Рядом с нами были наши друзья и родные. Мы занимались любимым делом, кто-то создал семью или родил ребенка, но сердце все равно нуждалось в чем-то еще, что могло бы придать сил и вдохновение, успокоить и поддержать в самые тяжелые минуты. Поэтому 2014 год был отмечен невероятным количеством искренних, задушевных, личных и коллективных молитв. Мы вместе искали Бога и Его ответов на наши вопросы. Не все понимая, мы тем не менее верили, надеялись, и любили. И вот он позади год столкновений и разногласий год разбитых надежд и несбывшихся чаяний, год потерь и преждевременных смертей год экономических кризисов и политических раздоров. Мы не можем вычеркнуть его из истории. не можем изменить то что уже произошло. это не в нашей власти, но мы можем запомнить самое душевное, самое человечное, то, чему было посвящено много времени, сил и энергии. Давайте запомним, как объединялись в стремлении помочь тем, кому было очень тяжело. Как по крупицам собирали средства, продукты питания, чтобы помочь пострадавшим и вынужденным переселенцам. Как помогали восстанавливать разрушенное жилье незнакомым, но таким близким в общем горе людям. Как вместе молились друг за друга – да, этот год стал суровым испытанием, которое Бог помог нам пережить. Мы открываем с вами дверь в Новый год и делаем это с рождественским настроением. Так устроен наш внутренний мир. Мы надеемся на лучшее, ожидаем перемен, строим планы, ставим высокие цели. Хочу пожелать вам в этом году прежде всего мира, чистого, светлого неба. Пусть не сломят вас испытания и трудности, которые в жизни могут повстречаться. Пусть Бог сохранит ваши семьи, благословит ваши мечты, чтобы они стали реальностью. Пусть никогда не одолеет вас скука, уныние и разочарование. Пусть даст вам Бог силы и здравого смысла, вдохновение и искреннего желания творить добро. Любите ваших родных, цените ваших друзей, молитесь за наш народ и в этой вашей благородной заботе будьте счастливы. Счастливы, несмотря ни на что. С Новым годом вас, дорогие друзья!